Инге! Инге, деточка, покорми собаку. Вот еще! Не хочу! Инге! Кому поесть, кому лудить, кому чинить кастрюли. Хожу пешком из дома в дом, хожу пешком из дома в дом, чинить, паять кастрюли. Лудить, паять, лудить. Ах, какая злая девочка. Инге, голубушка, я испекла хлеб. Отнеси его бабушке. То-то она обрадуется. Не хочу! Вот еще! Я тебя очень прошу. Таким быть, отнесу. Если разрешишь надеть новые башмачки. Так и быть, разрешаю. Покажу новые башмачки. Ах, какая прелестная девочка! Да, очень мила. Вот еще. Пожаловала. Ты сама додумалась стать ногами на хлеб? Или тебя кто-нибудь подучил? Конечно, сама. А тебе что? А зачем ты это сделала, умница? Зачем, зачем? Чтобы не испачкать башмачки, вот зачем. Сообразительная. Такая помощница, пожалуй, мне подойдет. И будешь помогать мне по хозяйству. Вот еще придумала. Не хочу. Отпусти меня сейчас же. Фи-фи, какая тут гадость и мерзкие жабы. Не хочу. Не хочешь? Проголодаешься, захочешь. А пока постой истуканом! Мама, не хочу! Ты помнишь, тут жила злая девочка? Конечно, помню! Про нее еще песню сложили. Вот, послушай. Все про эту девочку говорят, что дерсила девочка всем подряд. Хлеб на землю бросила прямо в грязь, наступила ножкою не стыдясь. Не может быть, не может быть, даю вам слово чести. Не может быть, не может быть, да лопнуть мне на месте. Ах, это, наверное, про мою Инге. И вокруг всю землю обойдешь, хуже этой девочки не найдешь. Неужели это про ту прелестную девочку? Не может быть, не может быть. Да лопнуть мне на месте. Но... Какой туман,
А, это болотница готовит ужин. Есть хочу! Хочу есть! Есть хочу! Сейчас же дай мне поесть! У тебя хлеб под ногами. Вот и ешь. Не хочу! Он грязный! Иногда и грязной корочке будешь рад. Есть хочу! Отпусти меня сейчас же! Не реби! Здесь и так сыро. Отпустите меня к маме. Пожалуйста. Отпущу. Только я подумаю. Не то. Нет, не то. Ага. Ну, знай, снова станешь девочкой и лишь тогда, когда соберешь столько зерен, сколько нужно, чтобы испечь хлеб, который ты втоптала в грязь. Идти! Бьется. Это дурная примета. Видно, с моей девочкой случилась беда. Хлеб на землю бросила прямо в грязь, наступила ножкою, не стыдясь. Ты вокруг всю землю обойдешь, хуже этой девочки не найдешь. Не может быть, не может быть. Родная.